Опасности. но, если мы посмотрим, Может, то мы увидим. с лица земли, ряд городов. Потом отстроим заново. Ну, как я бы Посоветуйте вот, населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, вот проблема... в Харькове, в Сумах. Кремлевские на передодні до дней рез два та масштабные обстрелы, Та выхваляются они с добутками. Каждый день. Мы читаем новости о том, что это село освобождено, это населенный пункт освобожден, здесь еще километры, здесь еще километры и километры. У нас уже больше территорий, чем те задачи, которые мы стали. Уже у нас на два региона больше, чем те, о которых мы говорили. И что-то в Харьковской области тоже каждый день приходят новости, да? Что как-то вот Да такое... и суммы готовятся. Да. Не ничего... про Петровскую и... область уже чувствует приближение русского духа. Это вызов и пощечина не только Зеленскому, это вызов пощечина всей, всей вот этой евроатлантической Ські структурі і Брюсселю, і Вашингтону, по крайней мере, в тому йому віді, по поки, так сказать, пребывает. та що ж насправді ховається за цими заявами, це подарунок московитам від Фіцо, ляпас Києву чи ганьба для словаччини? Або чому словесна діарея пропагандистів прорвалася назовні? И чи могут хворобливые фантазии путинских блазнів стать реальностью? разговоры про то, что вот Украина теперь другая, что там выковалась какая-то там особенная, так сказать, такая европейская нация. Она вообще, так сказать, буквально как льдинка, так сказать, да, прозрачная и чистая и так далее. Это все вранье. Вот просто вот от начала и до конца. Э, сами украинцы в это не верят, вот, но просто это выгодно говорить. Вот. Бо, як бачите, они снова спотворяют факты и намагаются традиционно переконати інших, что Россия Не в міжнародній ізоляції. Тож про це і поговоримо. Вітаю! Я Інна Набок. а це проєкт постукали». Тут я аналізую російську бритку пропаганду, намагаюся, звісно, руйнувати фейк руперів Путіна і показувати нікчемність федерації. Тож дякую, що дивитеся. Залишайте коментарі і звісно вподобайки, бо їх дуже люблять алгоритми Ютубу. Ну, а це означає, що це відео побачить якомога більше людей. А ви ж погоджуєтесь, кожен має бачити, як кремлівські щури вопригують зі шкури, щоб догодити невелікомно хворому воєнному злочинцю, який ними керує. Він сказали, що рішення 22-го рода нужно було приймати раніше. Насколько раньше и почему раньше? Мы должны были бы раньше сориентироваться и понять, что Минские соглашения наши оппоненты исполнять не собираются, что они просто водят нас за нос. Просто преступление может быть совершено или действием, или бездействием. Наше бездействие было бы преступлением по отношению к интересам России и ее народа. Мне, например, понравился непростой вопрос про то, а вот начали вы бы СВО, как бы, да, если сейчас вернулись, или нет? И что, на что Путин сказал? Во-первых, его стоило начинать раньше. А если вы все, кто к этой теме так сказать, причастен, вспомните дискуссии тех лет, сколько раз говорили, чем раньше начнем, тем проще будет. И многие эти, так сказать, ситуации, сюжеты можно было бы решить другим путем раньше. И сколько нам за это прилетало по башке, когда мы вообще кричали 14-му, что останавливаться не надо. Это первое. И как приходили люди с умными лицами, говорили, прекратите, вы что, вы не понимаете. Звісно, все б нічого, але на жаль, є ті, хто допомагають російським пропагандистам і підіграють путіну. Цього разу мова йде про прем'єр-міністра Словаччини. Бо Роберт Фіцо прилетів до Москви, щоб особисто зустрітися з Путіним. Зі слів самого Фіцо, цей візит став відповіддю на небажання України продовжувати транзит російського газу в Європу. Своєю чергою Путін підтвердив готовність Федерації продовжувати постачати газ в Європу, хоч це і буде неможливо після 1 січня 2025 року, через позицію України. І тут на цирковій арені з'являються його посіпаки, які правильно буквально пищать від задоволення і від того, що відбувається. по поводу блокады России, это ровно как, знаете, в старых армейских анекдотах, значит, там на КПП, так сказать, враг не пройдет, а вообще весь забор в дырках, вот, собственно, рядом, рядом дыра, как бы, да, в заборе. Вот, значит, давайте начнем сначала. Во-первых, значимость визита ФИЦа сама по себе. Глава европейского государства, входящего в НАТО и Евросоюз, приезжает в Москву, встречается с руководством России, это уже сам по себе сам по себе вызов не только Зеленскому, да, это вызов всей западной политики современной в отношении России. Я напомню, что, по крайней мере, в Америке пока еще действует администрация Байдена, и поэтому это вызов и пощечин не только Зеленскому, это вызов пощечина всей вот этой евроатлантической структуре, и Брюсселю, и Вашингтону, по крайней мере, в том его виде, по которому он пока, так сказать, пребывает. Бабича Михеев заявляет, что Киев шокованный, и в притамании ему циничной манере зловтешается. Отже подарунок Фицу им зробив, ну правда, є тепер хоч про що там поговорити на болотах, тож і бачимо вони не стримують себе і заявляють ось таку ахинею. Роберт Фицу рассказал, що Зеленский предлагал ему полмиллиарда евро із замороженных російських активов, щоб вот, он поменял свою позицию в отношении России. Чтобы он поменял пол. Это, да, пол. Взяткодатель Зеленский. Да. Сюжет просто, так сказать, замечательный во всех отношениях. Но Фицца не будет врать, а зачем ему врать? А кстати, эта сумма-то громадная. Я не представляю, как он собирался Зеленский ее передавать, так сказать, там, это, наличными в чемоданах или как. Это же надо обналичить все это дело. В, в морозилке, потому что это замороженных российских. Замороженные, да, российских я понял. Главное, чтобы они российских... по дороге не разморозились. Главное, чтобы потом, как котлеты, как бы, да, и главное, как их потом размораживать, не очень понятно, да. То есть сознание человека, руководящегося сегодняшней Украиной... А на кримінальне. Ага, так краще б сказав, скільки путіну обійдеться цей доружній візит, бо впевнена, він добряче потрусив гаманцем. Ну, правда, Фіцу просто так безкоштовно, як то кажуть, і палець у палець не вдарить. Бо кому війна, а кому бізнес і власне збагачення? До речі, про Фіцо ще кілька слів. Словацька опозиційна партія Свобода і солідарність засудила його візит до Москви для переговорів із російським диктатором Путіним. В заяві йдеться про те, що Роберт Фіцо це ганьба для словаччини, і тут я погоджуюся. бо вести переговори годай про щось із Путіним, чиї руки полікоть у крові. Це зрада не тільки країни та її зовнішньої політики, а й союзників по ЄС і НАТО. До слова словацька опозиційна партія також додала, що Роберт Фіцо насправді поводиться не як очільник суверенної країни, а як звичайний колабораціоніст. Але те, що він говорить, це не від імені всієї нації. І ось це сюрприз для пропагандистів, бо вони ж саме у цьому й намагалися всіх переконати. А тут марно, тож поїхали далі. Наступна зупинка: чергові погрози кремлівських пацюків. Вони напередодні різдва вирішили, значить, закутати нас з вами не тільки в холод та темряву, але й в суцільний страх. Опасності. Ну є сьому посмотрим, тому вістирі землі, ред… городов. Потом отстроим заново. Ну, я Вы бы... Посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, ну, вот проблема... в Харькове, в Сумах. Проблема очень, очень многих, опас... многих людей... Просто чертовой матери. Если Владимир проблема очень многих людей там в том, что они, по сути, являются заложниками. Да, вот, когда да, да заложники. Даже пытаются очень, вырваться. очень жалко, очень. Заложники прям очень жалко. Что, кто-то мешает покинуть города? Ну, дело в том, что есть блокпост, на который что? тебя просто Какой схватят. Блокпост? Никого это уже не схватывает. Если у тебя пошли миллионы, никакой блокпост не сдержит. Нет, Нет. но эти миллионы надо организовать. Не все. надо организовать, надо сказать, 24 часа покинуть город. Ну вот для этого, я думаю, надо отключить воду, электрическая, когда это произойдет куда быстрее. Сказать, верховный же сказал, слушай, когда по Южмашу долбанули, ничего, все нормально. Заложники. Ну, не... верховный сказал, что будем предупреждать вот мирное предупреждение, население. Мы да? сейчас скажем, 24 часа, но ну, заложники? П предупреждать надо. Весь народ на А що народ не хоче? Хто його должен організувати? Що народ України сам не хоче себе організувати. От Крим організував, Донбас організував. От та біснується у своїх московських студіях, бо ніяк не можуть змиритися з тим, що їхні інформаційні вкиди та психологічні атаки не спрацьовують, а українці продовжують наближати перемогу. А ці всі заложники, которые що радостно платять налоги, садержать українців армію, скачуть регулярно. Ну. Они заложники, у них церковь уничтожили, память уничтожили, хотели... и все заложники, миллионы, те... миллионы заложников. Те, кто не а хот... кто же их взял, заложники? Те, кто не хотели платить с 2014 -го года, Правильно. не платили, да? Но мы оказались, конечно, вот не в родной здесь. Запорожской области, в народных Правильно. республиках Донбасса, Крыму и так далее. А те-то, может, они просто не заложники? Ну, я не могу давать оценку каждому человеку, я знаю просто тех людей, кто помогает четко прилетать нашим ракетам куда надо Понятно. и экономить боезаряды. Понятно. Чи... Обозначает ли это, что мы должны исходить из этого? Вот аккуратненько на чтобы не дай бог аккуратно. Сколько ну... праведников? Да, сколько праведников, известный вопрос. Кстати, да, не меньше это десяти. Классика. Не меньше десяти было сказать. А если меньше, то... До слова, погрожают они не только нам, а и керевництву нашей страны и даже воинам. Знаете, дивлюсь на это все и очень похоже, что они до там генерала Кирилова, который отправился до Кубзона, плакают. Ну а параллельно трясутся от страха за свои никчемные жизни. Потому что кто знает, кто станет следующим. Вырубить лист принимающих решения, находящихся на территории Украины, не потому, что они плохие, а чтобы другим было неповадно. Да. Вот. И вам на это сразу ответят, что этим вы еще сильнее мобилизуете mm. э, активную часть приунывшего местами э, бусифицированного. Артём, ты сам сказал, что Простите, без, вот без этого... Э, Когда а, я, этого я убиваю командира, не я никого не мобилизую. Когда я убиваю командира, я дезорганизую противника. Я ну, никого ну, не мобилизую, если я убью командира. Извините. Если я покажу... Що кар'єрний рост к смерті, та це ми вже чули. Краще б от показали на свою багатомільйонну аудиторію, як їхній цар дбає про своїх вояк. Бо пригадую, на своїй нещодавній прямій лінії Путін розповідав, як пишається російським військом. Ну і звісно, розповідав, як багато Росія робить для учасників так званої СВО. Але й тут не можу не втрутитися і не показати вам, як насправді виглядає ця так би мовити турбота. Тож, в вашій увазі краще житло, яким федерація щедро нагороджує учасників СВО. страшно пнуть, она разваливается. Ну, он вся. Ну, что это такое? Вот. Вот. Все доски. В 2005 году я встал на очередь, как погорелец. Когда ушел в армию, отучился, ушел в армию, пришел, мне сказали, что это был 2012 год, что моих документов нет. Это Ладвинский поселковый мне сказал. Я говорю, как нету, они их потеряли. Мне пришлось в 2012 году встать заново. Вот выбивал, выбивал, уехал на спецоперации, приехал, мне предоставили вот такое вот жилье. Нам дали вот это жилье, администрации, мы приехали сюда вместе с ними. Когда мы зашли в эту квартиру, мы были просто в ужасе. Причем администрация была в таком же ужасе, как и мы, потому что все течет, печки нет, одна комната не отапливается вообще никак. Там должны были быть батареи, но их нет вообще. Нам предложили здесь сделать небольшой косметический ремонт. Ну, тут я не знаю, какой небольшой его надо делать. Проще его весь по кирпичам разобрать и заново сложить. Як вам напишіть у коментарях. Ну а у мене на сьогодні все. Але не забувайте про головне: на фронті зараз пекло, тому нам з вами своє робити, а це означає підтримувати Збройні сили України і допомагати їм вибивати росіянську нечисть з нашої землі. Знаєте, давайте будемо надійним тилом і різдвяним дивом для кращих людей на цій землі. Для наших військових, і звісно, дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Разом руйнувати фейки російської пропаганди набагато легше. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!